Мне сегодня позвонят важные люди, Норбин. Ты уж постарайся, трепись как белый. Похоже, все наконец-то стало складываться как надо. Да. Естественным был и следующий шаг, который мы с Распьюшей сделали в наших отношениях. Я объявляю вас мужем и женой. Можете поцеловать невесту. Открой рот! Давай, Распьюша! И свадьба у нас была как в кино. Начало совершенно новой главы нашей жизни. Я знал, что больше никогда не буду одинок. Свое место в этом мире я уже нашел. Бедный Норбит. Раньше, когда я был при делах, я говорил своим шлюшечкам, мужик не станет платить за корову, если он может снять сливочки бесплатно. А этому за сливки больше драться не надо. Он приторговал всю коровищу. Сливочки-то она дает жиденькие, а жирок про запас откладывает. Бой, девочка, бой. И морда жиром заплыла, как жопа. Просто броневик в фате. Она гаргулья. Норбит! Муа! Твоя девчонка класс! Привет, ребята. О, да, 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 какая женщина. Вот бы мне такой же. Ребята, я... Норбит, а ну-ка пойдем потолкуем. Слушай, сразу уясни. Если когда-нибудь моя сестра, неважно от чего, будет страдать... Или ты просто ее расстроишь, и она заплачет? Я тебя бритвой порежу и лимонным соком полью. Запомнил? Да. Тебя ждет боль. Обжигающая, отупляющая боль. Я знаю. Хорошо. Точно понял? Вот и чудненько. Добро пожаловать, зятёк. Спасибо. Эй! Кто-то сожрал кусок моего свадебного торта! Чего уставились? Я торт не ела! И не лезьте ко мне!